В мире много отелей, но отель Хойт-Бельман особенный. Здесь постояльцы часто жалуются на детский смех из пустых комнат и ледяные руки, касающиеся их в темноте. Самое жуткое место – это подвал. Легенда гласит, что там до сих пор бродит дух старого коридорного, который не знает, что он мертв. Он подходит к дверям и вежливо стучит 3 раза. Если услышишь этот стук, не открывай, шепот тьмы предупреждает. Гость тебе не понравится.